Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Кто много и часто думает о вас? Кто этот человек? Либо люди. Да? Возможно, это не один человек. Загадайте, пожалуйста, на себя. Пожалуйста, ни о ком не думайте, просто загадайте на себя. Мысленно, либо вслух задайте этот вопрос. Кто много и часто думает обо мне? И давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы что сейчас у нас скрыто, это очень мы желаем услышать и узнать. Так, мои хорошие, думают люди о вас. Для начала я хочу немножко рассказать о вас. Но это как и преддиагностика, наверное, будет, да, чтобы вы понимали, для вас это отсыпочка, про вас ли она. Ну и также, как высшие, да, видят вас. Во-первых, вы очень яркая личность, незаурядная, яркая, очень талантливая личность. Цену себе вы не знаете. Очень часто вы, и свои таланты, и свои способности вы немножечко принижаете. А этого делать ни в коем случае не стоит. Вы хорошо воспитаны, вы невероятно скромны, я бы даже сказала, чересчур скромны. И, скорее всего, поэтому всегда держитесь в тени. Но ваша суть — это яркость. Это фейерверк. Вы женщина-праздник на самом деле. Вы любого человека одним своим взглядом счастливым сделать можете, либо счастливой. Вы много радости людям приносите. Вы безотказные, вы всегда поможете, поддержите. Ваши прикосновения, они лечебные, целительные, понимаете? Есть такой талант у вас, есть такой дар. Вот кого-то погладите, кто болеет, человеку сразу легче становится, и боль уходит, проходит. А если постоянно будете, вот как и гладить, и руки прикладывать, то и вылечить можете. Вот вижу, что есть у вас и дар, и талант, и энергетика у вас какая-то просто волшебная, невероятная. Я очень рада, что на мой канал приходят люди именно вот с такой энергетикой и с такими уникальными талантами. Талантов много у вас. Вернее, вы за что не возьмете, всегда до ума доводите и всегда успешны. Вот что бы вы ни делали, за что бы вы ни брались, вы всегда успешны. Часто вы сталкиваетесь с непониманием, либо даже с какой-то агрессией и критикой. Агрессируют и критикуют люди недалекие, такие, знаете, скудоумные. Люди, которые привыкли все вот так, знаете, в наглую, нахрапом брать. Люди, которые ничего не хотят по факту там не делать, не учиться, не стараться, а вот любят пообсирать, пообсуждать, позавидовать. Я же сказала, да, скудоумные. Такие люди всегда с вами конфликтуют. Вот если кто начинает на конфликт нарываться, сразу для себя пометочку «скудоумный» либо «скудоумная». Не принимайте близко к сердцу то, что говорят эти люди. То, что вам плохое говорят и о вас, и о вашей семье, люди завидуют. Завидуют много, часто, и никуда от этого не деться. Опять же, еще раз повторюсь, энергетика у вас уникальная, да и личность вы незаурядная. Вот поэтому и завидуют. И завидовали, завидуют, и завидовать будут. У меня вообще такое впечатление, что вам прям с самого детства завидуют. Даже, возможно, там в детском саду дети уже друг другу завидовали, да, вам особенно завидовали. И даже когда вы были ребенком, некоторые взрослые вам уже завидовали, потому что вы были умны не по годам, потому что вы всегда были талантливы, потому что человек вы уникальный. Вот. А злые люди вынести этого не могут. Им ваша уникальность как глаза режет, понимаете?
Хороший человек, рад вам будет, и с удовольствием будет с вами общаться, и дружить, и сотрудничать. Ну, а плохой человек всегда будет в позу становиться и пытаться проблемы вам создать, да, либо посудачить за вашей спиной, либо как-то, ну, оклеветать вас. Ну, вот как-то так у вас случилось, сложилось. Так, в семье. В семье вы лидерскую позицию не занимаете, хотя по факту вы и есть лидер своей семьи. Даже если в семье более старшее есть поколение, но всегда все на вас заканчивается, либо последнее слово всегда за вами. Все решения ваши, все действия ваши. Вот вы лидер. Лидер, который стесняется этого лидерства. Ну, либо в тени держится, опять же таки. Нельзя вам так жить. Нельзя. Вы сами своей природе противоречите, а это неправильно. Вы очень яркая личность, талантливый человек, уникальный человек. Вы лидер по натуре. Даже если вы этого не хотите, все равно вы лидер. Вам нужно именно в таком ключе жить. Нести гордо свою эту майку лидера и, опять же, не тушить свой внутренний свет. Это тоже очень важно. Кстати, на мою отсыпочку действительно пришли мои коллеги практикующие, либо в будущем практикующие. Вот, не бойтесь того, что с вами происходит. А вижу, происходит с вами разное. Все нормально, вы на правильном пути, вы развиваетесь. Ваше от вас никогда не уйдет. Придет свой час, придет свое время, и вы все поймете. И тем, кем вы рождены, тем вы станете. Вот. Отрицать свою природу не стоит. Это, во-первых, и неправильно, во-вторых, это все равно ничего не поменяет. Дар есть, и им нужно пользоваться. Не только для других, но и для себя надо пользоваться. Так, кто же думает о вас? Ну, во-первых, думают о вас те, кто вам завидует. Думают о вас постоянно. Здесь несколько человек. И идет такое еще впечатление, что они между собой то ли знакомы, то ли они в одном кругу общаются. Вот завидуют они вам, каждый в своем, да, ключе завидует, но как хочется им что-то сделать с вами плохое, но ничего плохого вам сделать не могут. Ну так, мелкие пакости, да, и сплетни, слухи, которые до вас доходят. Это просто вот лимит максимум из того, что они могут сделать. Бесятся из-за этого, не понимают, что не так. Да? Вот почему вас ничего не берет, вот почему вы такая сильная, вот почему там зло к вам не пристает. Ну, я же говорю, скудоумные, не понимают, что вы человек-то непростой, да? Не понимают. Но, как говорится, это их проблема. Да? Что делать вам, я думаю, вы и сами прекрасно знаете. Просто не обращать внимания и ждать своего времени. Поверьте, любой, кто против вас что-то затевает, думает, уж тем более делает, такой мощный бумеранг получит, что навряд ли потом оправится от этого бумеранга. Если вы посмотрите в свое прошлое, вот честно посмотрите в прошлое, поймете, что те, кто вас больше всего в жизни обидел, очень жестоко за это поплатились. Не сразу, со временем, но все поплатились. Вас нельзя обижать. Нельзя. Иначе больно ударят, да, в отместку. Прям, ой, полетят головы. Это так и есть. Обижать вас нельзя. Неважно, кто вас обижает. Каждому воздастся. Причем с тройным усилием воздастся. Это факт. Сейчас вижу, что какой-то конфликт произошел. Все забудется, все уйдет. Но люди, которые этот конфликт устроили, без наказания точно не останутся. И не думайте, и не смотрите, не вспоминайте, живите своей жизнью дальше. А их наказание их обязательно найдет. Так, еще думает о вас мужчина. Мужчина не свободный. Этот мужчина решил на кон поставить свою жизнь. Вот такие мысли у него про вас. Знаете, приходит он к такому пониманию, что без вас жизнь ему и не жизнь. И не в радости, и не в счастье. И вообще зачем такое вот терпеть, да? Когда я, например, хочу, люблю, а с любимой быть не могу. Чувствует себя как узником обстоятельств. Сейчас, вот в эти дни, может быть, там несколько дней, этот мужчина будет вершить свою судьбу. Какое-то судьбоносное решение примет по поводу вас и себя.
Смотрите, девочки, у кого-то так и отыграется, что у вас роман с несвободным мужчиной, да, с женатым мужчиной. А у кого-то отыграется, что вы как и не знаете, да, что какой-то женатый мужчина в вас влюблен. Вот он сейчас решит и к вам придет со своим решением. Придет и вот все карты перед вами выложит. Постоянно о вас думает, и чем дольше и чаще он о вас думает, тем, ну вот конкретно у него такой вывод, да, что вот эта женщина всей моей жизни, всей моей судьбы. И без нее мне жизнь не мила. То есть зачем мне такая жизнь, когда я не могу быть рядом с той, кого я истинно люблю, с той, с кем я ощущаю себя бесконечно счастливым. Вот такие мысли у него в голове. Но мужчина сейчас не свободный. Решение принимает именно сейчас. Вижу, что как только надумает, сразу к вам и все вам расскажет. И о чувствах своих расскажет, и о решении своем расскажет. Ну и, конечно же, расскажет о своих действиях, да, что он там придумал, что он будет делать. Решать, конечно, вам, давать ему зеленый свет, либо красный включить. Ну, я думаю, что вы каждый свой путь, либо свой сигнал сами выберете. Здесь вы все слишком разные, поэтому совета для вас нет. Все советы, все ответы у вас в голове. Вот так, мои хорошие. Вам тут не нужны ни помощники, ни советчики. Вы сами все наперед знаете. Думает о вас женщина. Женщина, у нее как сердце кровью обливается, когда она видит, как вам тяжело живется, как к вам люди относятся, как вы вот с трудом всего добиваетесь, какие вот проблемы на вашем жизненном пути. Молится за вас она часто, помочь хочет, но помочь как будто бы и нечем. Здесь вот правда желание помочь, желание защитить. Но вот эта женщина говорит, а что я могу? Да? Вот все, что могу, это молиться. Вот и молится она за вас. Молится, причем молится ежедневно. Вот чтобы вы для себя понимали. Это не обязательно мама, либо бабушка, это может быть и подруга хорошая, которая знает всю вашу жизнь, всю вашу историю. Любит вас и переживает за вас сильно. Вот есть женщина, которая за вас ежедневно молится. Как ни крути. Молится. Ну, помочь она вам конкретно не может, а вот молитва у нее действительно хорошая, сильная. Она от сердца, она добро несет, эта молитва. И еще вижу, что думает о вас тот, о ком думаете вы. То есть вы о нем подумали, он о вас подумал. Вы его вспомнили, он вас вспомнил. Ну, в таком ключе. Иногда вы меняетесь. Он вас вспомнил, вы его вспомнили. Связь очень сильная между вами. Очень сильная. Когда-то давно завязалась эта связь. Сейчас вы не вместе, не рядом, но связь эта не слабеет. Вот не слабеет и все. Опять же, у кого-то это любовь, а у кого-то это родственные связи, семья. То есть человек, как эмпатия между вами очень сильная. Вы всегда через время, через пространство друг друга улавливаете и друг друга ощущаете. Когда человек болеет, ему плохо, вы тоже это чувствуете. И даже солидарность тоже можете приболеть. Но вот есть такое. Человек думает, очень сильно по вам скучает, очень хочется вас вот увидеть, обнять, время с вами провести. Еще раз повторюсь, у кого-то это любовь, да, которая далеко от вас, а у других это именно какие-то родственные связи. Но человек с вами очень сильную эмпатическую связь имеет. Связь из прошлого идет. Так, еще вижу мужчину малознакомого вам. Малознакомого. По каким-то рабочим моментам вы с ним встречались, деловым моментам. Человек этот хороший человек, но никаких шансов у него нет, чтобы с вами как-то диалог наладить, да, либо там, позвать вас на свидание, что-то вам предложить. Не могу понять, почему шансов нет, но в сегодняшнем дне нет шансов, но в будущем все может поменяться. Хороший человек, помочь он вам хочет, но не может, либо не знает как. Вся проблема, что вы близко не знакомы. У вас, возможно, за всю жизнь-то несколько встреч было, но очень хорошее впечатление вы оставили. И вот он, как знаете, сердцем и душой почувствовал, что вы очень хорошая. И думает о вас, и вспоминает о вас, как помочь хочу, но не знаю как, либо не могу.
вот нечем, да, нечем помочь. Но, тем не менее, хорошие мысли в вашу сторону посылает этот человек. Очень хороший. Но вот вижу, что вы как-то недавно совсем встречались. Не оставил впечатления этот человек в вашем сердце, но и плохого вы про него тоже не скажете. Скорее, как нейтральное впечатление. А вот вы этому человеку прям очень нравитесь, понравились. Прям сердечко у него на вас забилось. Быстро-быстро. Есть такое. Мужчина, хороший мужчина, светлый мужчина. Светлый по масти, светлая кожа, светлые волосы. Может быть, даже седые волосы. Еще о вас думает ребенок. Часто думает, переживает очень сильно за вас. Ребенок, кто-то младше вас по возрасту, либо это ваш ребенок, либо внук. Почему-то вот ребеночек такой впечатлительный, переживает, как делит с вами ваши проблемы, либо действительно боится за вас, не знаю, какое-то переживание детское. Если у вас дети есть, внуки, поговорите, скажите, что с вами все хорошо, и ничего плохого не будет, и переживать зря не надо за вас. Или опять же младший родственник, там, младший брат, младшая сестра, тот либо там, кому вы относитесь как к ребенку, очень часто думает, и страха много, вот как за вас переживает, боится, почему-то так выходит. Девушки, женщины, кто в паре, кто в браке, ваш мужчина часто думает о вас, очень часто и много думает, но здесь как ревность идет, ревность и чувство собственника, боится вас потерять. Вот его поведение такое иногда грубоватое, либо нетерпимое, оно ревностью продиктовано, ревностью. Ревнует вас этот человек очень сильно. И сильно, и часто, ничего с собой поделать не может. Понятно, что жизнь, она ведь не только праздник, и работать надо, и там и дела, и заботы, и дом. И видно, то ли времени вы мало уделяете, то ли... вижу, как у вас мысли всегда какими-то проблемами заняты. А о мужчине своем, да, вы тоже думаете, вы заботитесь. Вы любовь свою больше как действиями покажете, да, там еду ему свежую приготовите, там одежду настираете, нагладите. А вот ему, наверное, хотелось бы больше ласки вашей, объятий ваших, да, чтобы время вы вот прям вместе с друг другом проводили. Ревнует. Причем ревнует ко всему. Ко всем и ко всему. Даже к работе может ревновать. Когда вы там сидите в социальных сетях, ревнует. С ребенком время проводите, ревнует. Там, с мамой разговариваете, ревнует. Ко всему ревнует. К подругам, к друзьям, ко всем ревнует. Проблемы именно из-за этой ревности. Вы то ли время ему больше уделяете, например, его просите, чтобы он вам там с готовкой помогал, либо со стиркой. А при этом его там почаще гладьте, обнимайте, целуйте. Надо как-то его успокоить, либо почаще ему там любви признаваться, да, чтобы ему спокойнее было. Ревности много вижу, ревности. Ревность — это нехорошее чувство. Очень часто ревность может и любовь побить, понимаете? Нельзя допускать этого. Больше времени уделяйте, тогда все хорошо у вас будет. Так, еще вижу женщину. Женщина, которая хочет стать вашей родственницей. В прямом смысле этого слова. Может быть, она хочет стать вашей заловкой. Может быть, она хочет стать вашей невесткой. Может быть, хочет, чтобы вы ее мамой называли, да? Чтобы она свекровью вашей стала. Вижу женщину, хорошая женщина, интересная. У нее характер непростой, очень непростой. Она к вам все время присматривается, приценивается. И как и хочется, и сказать пока не может. Но интерес у нее действительно серьезный. Думает о вас, думает, как бы с вами поговорить, либо как бы вас с кем-то познакомить, либо как бы к вам подойти познакомиться, как бы вам угодить. Да, в таком ключе. Наблюдает она за вами часто.
Вы с ней встречаетесь периодически. Да, нравитесь вы ей. Прям видит в вас, как будто бы себя, например, в молодости. Либо вы для нее пример для подражания. Да, если она, например, хочет стать вашей невесткой, да, либо заловкой. Ну, такая, неплохая. Ну, характер, конечно, у нее такой, держись. Но это ее не портит. Скорее, это как пикантность ей придает. Так, мои хорошие, многие о вас думают. Приятно, что в положительном ключе. Ну, есть, конечно, и негативщики, но куда от них денешься. Персона вы очень интересная. Сколько бы вам лет не было, всегда будут о вас думать, всегда вы будете впечатления на людей производить. Ну и хорошее впечатление, и негативное впечатление. Вот что мне не нравится, что завидуют вам много. Надо вам себя защищать. Зависть штука противная и очень липкая. Вот. Вам бы оберег хороший, либо защиту на себя поставить. Ну и тогда зависть к вам никогда не прилипнет и никогда вам не помешает. А так, я еще раз говорю, очень рада, что мои зрители вот такие невероятные, талантливые, одаренные люди, которые делают наш мир гораздо лучше. Спасибо вам всем за внимание. Берегите себя. Всем пока-пока.